Как возможно то, что компания Nintendo возникла в 1889 году? Ну, потому что, очевидно, до того, как выпускать видеоигры, она занималась другими вещами. ¿Cómo es posible que Nintendo naciera en el año 1889? Pues porque, evidentemente, antes de hacer videojuegos, hacía otras cosas. Nintendo начинала свою историю с производства карточных, а также некоторых настольных игр. Nintendo empezó fabricando juegos de cartas y también algunos juegos de mesa. Как возможно то, что компания Nintendo возникла в 1889 году? Ну, потому что, очевидно, до того, как выпускать видеоигры, она занималась другими вещами. ¿Cómo es posible que Nintendo naciera en el año 1889? Pues porque, evidentemente, antes de hacer videojuegos, hacía otras cosas. Просто невероятно, но компания Nintendo имеет более чем 130-летнюю историю. Parece mentira, pero Nintendo tiene más de 130 años de historia. Nintendo начинала свою историю с производства карточных, а также некоторых настольных игр. Nintendo empezó fabricando juegos de cartas y también algunos juegos de mesa. Как возможно то, что компания Nintendo возникла в 1889 году? Ну, потому что, очевидно, до того, как выпускать видеоигры, она занималась другими вещами. ¿Cómo es posible que Nintendo naciera en el año 1889? Pues porque, evidentemente, antes de hacer videojuegos, hacía otras cosas. Просто невероятно, но компания Nintendo имеет более чем 130-летнюю историю. Parece mentira, pero Nintendo tiene más de 130 años de historia. Атомная бомба — это ужасное оружие. Una bomba atómica es un arma terrible. Nintendo начинала свою историю с производства карточных, а также некоторых настольных игр. Nintendo empezó fabricando juegos de cartas y también algunos juegos de mesa.
Атомная бомба — это ужасное оружие. Una bomba atómica es un arma terrible. Атомная бомба — это бомба, обладающая огромной разрушительной силой. Una bomba atómica es una bomba que tiene un poder destructivo inmenso. Просто невероятно, но компания Nintendo имеет более чем 130-летнюю историю. Parece mentira, pero Nintendo tiene más de 130 años de historia. Атомная бомба — это бомба, обладающая огромной разрушительной силой. Una bomba atómica es una bomba que tiene un poder destructivo inmenso. Итак, 17 января 1966 года Соединенные Штаты сбросили 4 атомные бомбы на Испанию. И дело было не в том, что мы были в состоянии войны. Просто это был несчастный случай. Pues bien, Estados Unidos lanzó 4 bombas atómicas en España el día 17 de enero de 1966. No es que estuviéramos en guerra, fue un accidente. Атомная бомба — это ужасное оружие. Una bomba atómica es un arma terrible. Итак, 17 января 1966 года Соединенные Штаты сбросили 4 атомные бомбы на Испанию. И дело было не в том, что мы были в состоянии войны. Просто это был несчастный случай. Pues bien, Estados Unidos lanzó 4 bombas atómicas en España el día 17 de enero de 1966. No es que estuviéramos en guerra, fue un accidente. В Испании есть несколько американских военных баз. En España hay algunas bases militares estadounidenses. Атомная бомба — это бомба, обладающая огромной разрушительной силой. Una bomba atómica es una bomba que tiene un poder destructivo inmenso. В Испании есть несколько американских военных баз. En España hay algunas bases militares estadounidenses.
Иногда они проводят летные учения или же транспортируют военное оборудование из одного места в другое. Algunas veces hacen prácticas con aviones o transportan material militar de unos lugares a otros. Итак, 17 января 1966 года Соединенные Штаты сбросили 4 атомные бомбы на Испанию. И дело было не в том, что мы были в состоянии войны. Просто это был несчастный случай. Pues bien, Estados Unidos lanzó 4 bombas atómicas en España el día 17 de enero de 1966. No es que estuviéramos en guerra, fue un accidente. Иногда они проводят летные учения или же транспортируют военное оборудование из одного места в другое. Algunas veces hacen prácticas con aviones o transportan material militar de unos lugares a otros. — 17 января 1966 года 2 самолета производили дозаправку топливом на высоте 10 тысяч метров. El día 17 de enero de 1966, 2 aviones estaban haciendo un abastecimiento de combustible a 10.000 metros de altura. В Испании есть несколько американских военных баз. En España hay algunas bases militares estadounidenses. — 17 января 1966 года 2 самолета производили дозаправку топливом на высоте 10 тысяч метров. El día 17 de enero de 1966, 2 aviones estaban haciendo un abastecimiento de combustible a 10.000 metros de altura. То есть один самолет заправлял топливом другой самолет, чтобы тот мог продолжить полет. Es decir, un avión estaba echando gasolina en otro avión para que pudiera continuar volando. Иногда они проводят летные учения или же транспортируют военное оборудование из одного места в другое. Algunas veces hacen prácticas con aviones o transportan material militar de unos lugares a otros. То есть один самолет заправлял топливом другой самолет, чтобы тот мог продолжить полет.
Es decir, un avión estaba echando gasolina en otro avión para que pudiera continuar volando. Но произошла авария, и оба самолета столкнулись в воздухе. Pero hubo un problema, y los dos aviones chocaron en el aire. «17 января 1966 года два самолета производили дозаправку топливом на высоте 10 тысяч метров. El día 17 de enero de 1966, dos aviones estaban haciendo un abastecimiento de combustible a 10.000 metros de altura. Но произошла авария, и оба самолета столкнулись в воздухе. Pero hubo un problema, y los dos aviones chocaron en el aire. В результате этой аварии 4 атомные бомбы упали с воздуха. К счастью, ни одна из них не взорвалась. Debido a este accidente, 4 bombas atómicas cayeron desde el aire. Afortunadamente, no explosionó ninguna. То есть один самолет заправлял топливом другой самолет, чтобы тот мог продолжить полет. Es decir, un avión estaba echando gasolina en otro avión para que pudiera continuar volando. В результате этой аварии 4 атомные бомбы упали с воздуха. К счастью, ни одна из них не взорвалась. Debido a este accidente, 4 bombas atómicas cayeron desde el aire. Afortunadamente, no explosionó ninguna. Атомные бомбы не взрываются при ударе. Для взрыва они должны быть активированы. Las bombas atómicas no explosionan cuando se golpean. Necesitan estar activadas. Но произошла авария, и оба самолета столкнулись в воздухе. Pero hubo un problema, y los dos aviones chocaron en el aire. Атомные бомбы не взрываются при ударе. Для взрыва они должны быть активированы. Las bombas atómicas no explosionan cuando se golpean. Necesitan estar activadas.
4 атомные бомбы упали с воздуха. Армия США начала поиски и быстро их разыскала. За исключением одной. Cuatro bombas atómicas cayeron desde el aire. El ejército de Estados Unidos las buscó y las encontró rápidamente, excepto una. В результате этой аварии 4 атомные бомбы упали с воздуха. К счастью, ни одна из них не взорвалась. Debido a este accidente, 4 bombas atómicas cayeron desde el aire. Afortunadamente, no explosionó ninguna. Четыре атомные бомбы упали с воздуха. Армия США начала поиски и быстро их разыскала. За исключением одной. Cuatro bombas atómicas cayeron desde el aire. El ejército de Estados Unidos las buscó y las encontró rápidamente, excepto una. Эта пропавшая бомба упала в море. На ее поиски ушло 80 дней. Esta bomba desaparecida cayó en el mar. Tardaron 80 días en encontrarla. Атомные бомбы не взрываются при ударе. Для взрыва они должны быть активированы. Las bombas atómicas no explosionan cuando se golpean. Necesitan estar activadas. Эта пропавшая бомба упала в море. На ее поиски ушло 80 дней. Esta bomba desaparecida cayó en el mar. Tardaron 80 días en encontrarla. На сегодня это самая радиоактивная зона в Испании. Hoy en día, esta es la zona más radioactiva de España. Четыре атомные бомбы упали с воздуха. Армия США начала поиски и быстро их разыскала. За исключением одной. Cuatro bombas atómicas cayeron desde el aire. El ejército de Estados Unidos las buscó y las encontró rápidamente, excepto una. На сегодня это самая радиоактивная зона в Испании. Hoy en día, esta es la zona más radioactiva de España. Некоторые из этих бомб разбились.
и высвободили небольшое количество радиоактивности. Algunas de estas bombas se rompieron y liberaron un poco de radioactividad. Эта пропавшая бомба упала в море. На ее поиски ушло 80 дней. Esta bomba desaparecida cayó en el mar. Tardaron 80 días en encontrarla. Некоторые из этих бомб разбились и высвободили небольшое количество радиоактивности. Algunas de estas bombas se rompieron y liberaron un poco de radioactividad. До сих пор есть участки, которые все еще закрыты для посещения из-за радиоактивной пыли на Земле. Hoy en día hay zonas que todavía están cerradas porque hay polvo radiactivo en el suelo. На сегодня это самая радиоактивная зона в Испании. Hoy en día, esta es la zona más radioactiva de España. До сих пор есть участки, которые все еще закрыты для посещения из-за радиоактивной пыли на Земле. Hoy en día hay zonas que todavía están cerradas porque hay polvo radiactivo en el suelo. Это кажется невероятным, но это правда. Parece mentira, pero es verdad. Некоторые из этих бомб разбились и высвободили небольшое количество радиоактивности. Algunas de estas bombas se rompieron y liberaron un poco de radioactividad. Это кажется невероятным, но это правда. Parece mentira, pero es verdad. До сих пор есть участки, которые все еще закрыты для посещения из-за радиоактивной пыли на Земле. Hoy en día hay zonas que todavía están cerradas porque hay polvo radiactivo en el suelo. Это кажется невероятным, но это правда. Parece mentira, pero es verdad.